директор перепутал. Фига там какие мельницы стоят. Здесь реально круче, чем в Перми. Удивительно, как у меня камера 2 дня уже работает. Даже аккумулятор не менял. Не, я имею в виду, аккумулятор не менял 2 дня уже. Фига себе. Туда, не туда. Что, занято что ли? Ну, снимай, Вик. А у меня своя. Я тоже так-то пошла. Так я тоже хочу. С собой возьми, я с тобой хочу. Check the mic and make sure it sound right, boys. На, походи с камерой. Чтобы ничего не снимал. Направляй ее. It sound right, boys. О, попугайчики. Все, пошли дальше. Давай быстрее уже. Начал аккумулятор разряжаться. Уже 2. Так, запасные есть. После мне съемку придется завершать. Я видел. It sound right, boys. То растягиваем резину. У меня гигабайт резины. Кто растягивал? Мало. У меня сейчас на мощной SD стоит. Гигабайты поедает. Так что да, дальше все. А вот и моржак. It sound right, boy. Там что-то плавает. Там моржак. Давай их найдем. Чё их найдем? А, вон точно.
скат электрический. А? Скат Вон. электрический. Он плывет, смотри. Ой, вот так хорошо видно внутри. А вон один на солнышке загорает. И котик вон там рядом. Иди сюда, Илья. Иди сюда. Загорает, что ли? Вам здесь пошли. Падик. Течение не так щит. Слева классно задрал. Его заворачивается сразу так. А ты чего открываешь? Ну что делать, Димон? Я видел. Ты с крыльями танцует вон там. А чего там крылья? Нет, там второй Вот такой вылез, смотри, смотри. Побежал, побежал. Ничего себе. Я, кстати, скажу, не вижу, как они ходят. Ничего себе. Шли дальше. Проверить. Что-то не холодно. Ну там воды-то немного. Можно, она может подогревается. На солнышке греет. Все, навалялся. Тут баба. Их тут два. Сам что? Но. Тут вообще огроменный прям. Че, погнали дальше? Поехали, завершаю первую часть. Сейчас буду делать вторую. Будет 10-минутный ролик. Сейчас белые медведи.